Добрый день, с вами снова Рената, это значит вы в гостях на канале Клоновидной яблони Рената Исаева. Итак, собран богатый урожай абрикоса и самое время заняться его обрезкой. Обрезать мы будем сегодня по классическому варианту, будем избавляться от вертикальных ненужных побегов, отнимающих драгоценную энергию, от горизонтальных, которые как раз таки и дают ценные плоды. У абрикосового дерева, так же как и у дерева груши, есть некоторая особенность, которая заключается в том, что вертикальные ветки служат балластом, от которых надо всегда избавляться. Сегодня мы будем производить обрезку с одного из двух моих абрикосовых деревьев. Обрезку другого абрикосового дерева я покажу в следующем видео. Кто не видел мои многочисленные видео про богатый сбор урожая крупного абрикоса с моих двух абрикосовых деревьев, советую вам их посмотреть. Хочу показать вам этот богатый урожай. Смотрите, какие крупные абрикосы. Вот показываю свой заключительный урожай с одного из двух абрикосовых деревьев. Скажу лишь только о том, что деревья ни разу в течение вегетационного периода не обрабатывались и поливались только один раз в мае. Итак, вот наше дерево абрикос. Это 4-летка. Другое абрикосовое дерево у меня 9-летка. Моими помощниками при обрезке будут вот этих два секатора, которые красный для более тонких веток, а которые левее синий для более крупных. Итак, вот первая ветка, от которой мы избавимся. Строго вертикальная ветка, которая нам совершенно не нужна. Давайте назовем ее волчком, так же как у груши. Итак, вот первая ненужная вертикальная ветка, балластная, можно так сказать, от которой мы избавились. Вот еще одна вертикальная ветка, как видите перед вами, от нее тоже избавляемся. Ну вот видите очередную ветку вертикальную, от нее тоже надо избавиться. Ну вот еще одна маленькая вертикальная веточка. Вот результаты обрезки на одну из больших веток. 3 вертикальных ненужных побега мы их обрезали. То есть показываю, вот у нас место, где мы обрезали. Видите, идет горизонтальная ветка. Эта ветка тоже горизонтальная совершенно. То есть никаких вертикальных побегов не видно. Также обращаем внимание на ветки, растущие вглубь кроны. Вот ветка идет внутрь кроны. Соответственно, от нее тоже надо избавиться. Избавляясь от таких веток, мы осветляем крону. Видите, как стало светло, когда нету веток, которые растут в центр, вглубь кроны. При этом надо учитывать, что абрикос – одно из самых светлолюбивых деревьев, которые очень любят солнечный свет и тепло, поэтому осветление кроны обязательно. Итак, мы потихонечку перебрались на другое место. Вот очередная вертикальная ветка, растущая строго вверх. От нее, конечно же, надо избавиться. Вот еще 2 вертикальные веточки, от них тоже избавляемся. Вот смотрите, ветка идет строго вверх. Ну, конечно же, оставить ее не можем. От нее тоже избавляемся. Вот перед вами 2 вертикальные ветки, от которых также необходимо избавиться. Они растут строго вверх. Вот эти 2 ветки, от которых мы избавились только что. Итак, продолжаем нашу обрезку. Вот классический вариант вертикальной ветки, которая, конечно же, подлежит удалению. Вот ветка горизонтальная, мы ее не трогаем, естественно. А вот вторая ветка наверху. Видите, один побег идет вверх, от него мы избавимся, а второй более горизонтальный, его оставим.
Итак, горизонтальный, который был оставили, а вертикальный удалили. Вот тоже ветка вертикальная, от нее тоже можно избавиться. Но мы удалим ее на 50% прироста годового. Ну вот тоже перед вами ветка, которая стремится вверх, но пускай не строго вертикальная, но все-таки вверх. Мы ее удалим на 50% прироста. Вот от этой ветки мы тоже избавимся на 50% прироста. Итак, у нас остались необрезанными еще две ветки. Вот первая из них. Как вы видите, строго вертикальная. Сейчас мы от нее избавимся. А вот и вторая вертикальная ветка, которая также подлежит удалению. Ну, тоже вертикальная ветка. От нее мы полностью избавляться не будем, а избавимся на 50% прироста. Ну вот и завершена наша обрезка абрикосового дерева. Посмотрите, от скольких ненужных, бесполезных вертикальных побегов мы избавились, которые отнимали бы драгоценную силу у горизонтальных побегов, на которых как раз и формируется богатый урожай плодов абрикосов. И так, как вы можете видеть, в результате нашей проведенной обрезки мы полностью избавились от ненужных вертикальных побегов. Итак, мое небольшое видео, в котором я вам постарался показать особенности обрезки абрикоса в летнее время, подошло к концу. Надеюсь, оно вам понравилось. Подписывайтесь на мой канал, впереди вас ждет много интересного и полезного. На этом с вами прощаюсь. Всего вам доброго и до новых встреч. С уважением, ваш Ренат.